меня есть такая традиция, когда я в человека влюбляюсь и потом хочу просто забыть про него, ничего не чувствовать, я обычно пишу про него стихотворение. И это помогает, я просто после этого просто напрочь забываю про него и не вспоминаю даже. И вот, как бы я хочу про то, что было прошлым летом, типа, как рассказать. Вот. Лавандовый рассвет, твои пытливые глаза ищут в моих ответ, пока по траве стекает роса. Я одинока, ты нет, смотришь, как пожираю я оставленную ею след на твоем лице возле рта. Игнорируя свой собственный совет, мне хочется выплеснуть все на тебя, словно яркий свет, который ослепит, не спрося. Зачем же в мои глаза глядеть, целуя не меня? Пытаешься задеть, и чего же ты добьешься, а?